Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы играем в ММ 2. Блин, опять. Ну, короче, тут уже победили кто-то и зачем-то он пытается. Идемте. Дракон 2016. Ждем. О, отель. Если видео получается... видео получается вертикальным, я не виноват. Оно само. И я не знаю, как это исправлять. Ждем. О. Ну и кто же я? Опять удача не на моей стороне. Правильно. Прячемся. Садимся. Мы спрятались. Надеюсь, не видно. Не видно? А как я это посмотрю? Ну, на всякий случай сядем. Да кто? Каким это образом он победил? А как? Ну, чуть так? Как? Каким это образом? Как? Люди, объясните, пожалуйста, это в комментариях. Пожалуйста, реально объясните. Это вообще как? Дом 2. Домик 2. Кстати, как у вас дела? Сколько у вас время? У меня сейчас 21:13. Да, я не сплю. Да зачем мне спать? Мне завтра... Так, короче, не факт. Я телефон роняла. Я одна проголосовала. И кидаю. Кидай. Да блин. Прячемся. Сюда. Да боже мой. Везде меня видно, везде. Сколько это стрим? 3 минуты. Еще 3 минуты нужно. Коробочки. Где спрятаться? Отсюда. Залезем. Где у меня морда такая? Мы прыгаем по коробочку. Ой, я залезу на вершину. Наверх! Смотрите, какое небо красивое. А где? Где? Не знаю. Я знаю, это меня спрашивают. И чё? Чё, никого не убили? Грустно, скучно, никого не убивают. Может, убьют все-таки кого-нибудь. Это этот шериф вроде бы. Если я не ошибаюсь. Это же шериф? Шериф? Да, шериф. Но я не знаю, меня что-то вытащило. Это, возможно, и не шериф тоже. Девочка, ты меня до инсульта чуть не довела. Ну, скучно. Либо убийца в АФК, либо он не хочет никого убивать. Да? Видимо, да. Мне показалось. Ждем. Чего мы ждем? Либо она, если она не была в АФК. Ну все. Мы выжили. Мы победили. У меня не первый ранг. У меня 71. Да, у меня 71. И чё? Дом 2. Мы все пересмотрели Дом 2 частенько.
не смотрела. Ну, смотрела очень. Нет, не смотрела, ладно. Ай, мне пальцы хрустнули. Чел, ты кто? Хватит! Уже! Мне, вашего, убийцу. Давайте на третий этаж залезем. Хотя нет. Я знаю, где можно там спрятаться. Теперь будем сидеть вот в этой мичке. Да. Садимся. Я застрял. А, нет. Да. Издевайтесь. Прыгай давай, белка. Не позорь меня. А у него что было? У него был нож? Или пест? У кого чего? Просто... у него просто обычное яйцо. Ага, у него обычное яйцо. Скучно. Подумал, что он убийца. Полюбасу что-то в кинотеатре есть. Погнали вниз. Что-то страшно. Настораживает меня эта обстановочка. Нет, тут нет никого. Да. Если кто не слышит, у меня на фоне хоккей. Кто это? Кто скинул чела? Боже мой. Сейчас давайте поднимемся и узнаем. И? Кто его убил? Что это было? Серьезно. Стою на краю. Так. У нас только тут один. Так, все, ладно. Давайте, всем пока.